Снова дралась во дворе. Ага. Мама, но я не плакала. Вырасту, выучусь на моряка. Я уже в ванне плавала. Боже, не девочка, а беда. Сил моих больше нету. Мама, а вырасту я когда? Вырастешь, ешь котлету. Мама, а купим живого коня? Коня, да что ж это делается? Мама, а в летчики примут меня? Примут, куда они денутся? Ты же из каждого сатана душу сумеешь вытрясти. Мама, а правда, что будет война? И я не успею вырасти. Июнь, интендантство, шинель с непривычкой длинна. Мать застыла в дверях, что это значит? Нет, она не заплачет, что ж делать, война? А во сколько твой поезд? И все же заплачет. Синий свет на платформах, белорусский вокзал. Кто-то долго целует. Как ты сказал, милый, потише. И мелькание подножек, и ответа уже не услышать. Из объятий, из слез, из недоговоренных слов. Сразу в пекло, на землю, в заикание пулеметных стволов. Только пыль на зубах. И с убитого каска. Бери. И его же винтовка. Бери. И бомбежка весь день и всю ночь и до рассвета. Неподвижные, круглые, желтые, как фонари. Над твоей головою ракеты. Да, война не такая, какой мы писали ее. Это горькая штука. Нас пули с тобою пока еще милуют. Но трижды поверив, что жизнь уже вся, я все-таки горд был за самую милую, за горькую землю, где я родился. За то, что на ней умереть мне завещано, что русская мать нас на свет родила, что в бой провожая нас, русская женщина по-русски три раза меня обняла. Легли у разбитой ели. Ждем, когда же начнет светлеть. Под шинелью вдвоем теплее, на продрогшей сырой земле. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Дома в яблочном захолустье мама, мамка моя живет. У тебя есть друзья, любимый. У меня лишь она одна. Пахнет в хате квашней и дымом. За порогом бурлит весна. Старой кажется, каждый кустик беспокойную дочку ждет. Знаешь, Юлька, я против грусти, но сегодня она не в счет. Отогрелись мы еле-еле. Вдруг приказ выступать вперед. Снова рядом в сырой шинели светлокосый солдат идет. С каждым днем становилось горше, шли без митингов и знамен. В окружении попал подорший наш потрепанный батальон. Зинка нас повела в атаку. Мы пробились по черной ржи, по воронкам и буеракам через смертные рубежи. Мы не ждали посмертной славы, мы хотели со славой жить. Почему же в бинтах кровавых светлокосый солдат лежит? Ее тело своей шинелью укрывала я, зубы сжав. Белорусские ветры пели,
о рязанских глухих садах. Знаешь, Зинка, я против грусти, но сегодня она не в счет. Дома, в яблочном захолустье, мамка твоя живет. У меня есть друзья, любимый, у нее ты была одна. Пахнет в хате квашнёй и дымом, за порогом бурлит весна. И старушка в цветастом платье у иконы свечу зажгла. Я не знаю, как рассказать ей, чтоб тебя она не ждала. Ты так хотела сына, чтоб вылитый был я, родная моя Зина, любимая моя. Хотела и боялась, неведомо чего, и не сбылось, не сталось. Нет у меня его, а то бы рос пригожий, повадкой и лицом, на удивление схожий со мной, своим отцом. Носил бы мое имя, мои бы песни пел, те самые, какими я славить жизнь умел. Я в братской буду, Зина, лежать среди осин. Ты так хотела сына, чтобы в меня был сын. Ты говорила мне «люблю». Ты говорила мне «люблю». Но это по ночам сквозь зубы, а утром горькое терплю, едва удерживали губы. Я верил по ночам губам, рукам лукавым и горячим, но я не верил по ночам твоим ночным словам незрячим. Я знал тебя, ты не лгала, ты полюбить меня хотела. Ты только ночью лгать могла, когда душою правит тело, но утром трезвый час, когда душа опять сильна, как прежде, ты хоть бы раз сказала «да» мне, ожидавшему в надежде. И вдруг война, отъезд, перрон, где и обняться-то нет места, и дачный клязьминский вагон, в котором ехать мне до Бреста. Вдруг вечер, без надежды на ночь, на счастье, на тепло в постели, как крик. Ничем нельзя помочь. Вкус поцелуя на шинели. Чтоб с теми в темноте, в хмелю, не спутать с прежними словами, ты вдруг сказала мне «люблю» почти спокойными словами. Такое раньше не видал тебя до этих слов разлуки. Люблю. Люблю. Ночной вокзал, холодные от горя руки. У фонтанного дома, у подъездов глухо запахнутых, у резных чугунных ворот гражданка Анна Андреевна Ахматова. Поэт Анна Ахматова на дежурство ночью встает. На левом бедре ее тяжелеет, обвиснув, противогаз. А по правую руку, как всегда налегке, в покрывале одном, при откинутом над сиянием глаз, гостья милая, муза, с легкою дудочкою в руке. А напротив, через фонтанку, немые сплошные дома, окна в белых крестах, а за ними ни искры, ни зги. И мерцает на окнах жемчужно-прозрачная тьма, и на подступах ближних отброшены снова враги. О, кого ты! Кого супостат захотел превозмочь? Или Анну Ахматову?
вставшую у фонтанного дома от армии невдалеке. Или стражу ее, ленинградскую белую ночь, или музу ее со смертельным оружием, с легкою дудочкой в легкой руке. Безоблачной погодой нам выдал общую беду на всех, на все 4 года. Она такой вдавила след и стольких на земь положила, что 20 лет и 30 лет живым не верится, что жил, а к мертвым выправив билет. Все едет кто-нибудь из близких, и время добавляет в списки еще кого-то, кого нет, и ставит обелиски. Совсем понимаю, как же я, и худа, и мала, по пожарам к победному маю в кирзачах стопудовых дошла. И откуда взялось столько силы даже в самых слабейших из нас? Что гадать? Был и есть у России вечной прочности, вечный запас.